мадам, небо чисто, день ясный, и во мне вдруг проснулся поэт. Мир чудесен, природа прекрасна. А почему вы грустите, Полен? А, месье, мне хватает и прозы, и к тому же не ровен ваш слог. Слезы, розы, мечтания, грезы. Вы поэт? Кто бы поверить бы смог? Ох, мадам, вы мой ангел прелестный, сад в цвету, птицы, сладостный сон. Вашу честь я готов слагать песни. Очарован, влюблен, опьянен. Ах, месье, жизнь мука сплошная. Ваши вирши наводят тоску. Мне любовь непонятна такая. Каждой пчелке, былинке, цветку. Ах, мадам, перестаньте быть злюкой. Наслаждайтесь любовью весной. Я готов вступить в бой с вашей скукой. Ну, присядьте же рядом со мной. Ах, месье, я присяду. А что дальше? Вы начнете ко мне приставать? Говорить, поцелуев нет слаще, чем мои. Все вернется опять? Ах, мадам, к сожалению, правы. Вы во всем. Мне не свойственен такт. Но любить вас имею я право. Так признайте, Полет, этот факт. Ах, месье, не хочу любви боли. Только с виду хрупка и нежна я мадам. Сила, власть и воля. И поэзия мне не нужна.